Охраняете, да? Нет. Не? А что домой не идете? Я дома. А дома? Я думаю, это какой-то там этот склад. Не, РЖ. РЖ? Жена домой не пускает, да? Да, да. А что? Да не хочет. Не хочет. Старый, говорит, уже стал. Офигеть. Да. Ну а что тут вас интересует, какие темы? Ну, с Украиной у нас одна тема. Какая? Военная. Военная тема? Что вы хотите поговорить на военную тему? Ваши отношения. Что вы думаете? А что тут думать? Тут, тут и так уже все ясно, по-моему. Тут что еще надо что-то. Если вы считаете нечего думать и говорить, -то, а о чем говорить? Не, ну а ваши какие вот заключения можете свою мысль высказать? Какие заключения? Ну, по поводу сложившейся ситуации. По поводу сложившейся Плохая ситуация. Плохая? Конечно. А какая была бы хорошая? А тогда, когда надо было договор подписать? Какой? Тогда была бы хорошая. Ну, какой? Когда Архамия подписывал, помните? А -а -а. Ну, ну. Вот тогда, в Турции. Так Рвать а что ж никто и этот и договор и... нигде не показал, и... ничего нет. Ничего не было. Ни смертей не было, ничего. Не, я понял. Возможно, ну, так бы было, как вы говорите. а Где этот договор хоть почитать? Что нам никто не сказал? Вот здесь, да. Да, договор. все знают, Ну, вы знаете. Ну, я не знаю, где его можно было почитать. Его никто не раскрывает. Но факт то, что под... он подписан был. Его никто не раскрывает. А, он даже был подписан, получается. Да, подписали, ваша сторона подписала его. Согласилась. В том-то и дело. Никаких бы смертей не было. Потом приехал Борис Джонсон и сказал, нет, разбирайтесь на поле битвы. Вот и все, и началось поэтому. Дальше все продолжилось. К сожалению. А уже столько смертей не было. Вообще б не было ничего. Так подождите, а договор, где можно почитать? Он хоть где-то уже есть какой-то вариант? Или нет? Я не видел его вариантов. А, вы не видели, а, а, но ну вы знаете, что он есть, да? Да, это все знают. Нет, это все, да. все знают. Все а, знают. Прям, в прямом эфире Арахамия рассказывал. Сам. сам а Арахамия даже лично рассказывал. Лично, да. Это было прямо по телевизору. Я ничего не выдумывал. Это правда. Не, просто если где-то почитать в этот договор, чтобы понять, от чего отказались. А где-то и узнаете, что -то. там вроде говорят, что -то, ой, да это нам было невыгодно, поэтому мы не согласились. Ну, в общем-то, нет. Просто... Ау. Ребята, что Ау. Вот Серж Жукнастиевна его заявила, что не общается Вою? с мужчинами СНДФЛ да меньше говорят, 15. Козырек. Козырек и пошли воевать. Только крови крови пролили. И с той стороны, и с этой стороны. Ну так выводите своих, спасайте своих мальчиков, пусть не гибнут зря. непонятно ну, теперь уже, не что так, они так сейчас уже давно не гибнут. Не гибнут уже ваши мальчики. Не, не... гибнут, ну конечно, без потерь не бывает. Ну не а, так. так. Так надо, может, остановить, может, вы там как-то ну, прекратите, чтобы ваших мальчиков не, не уничтожали вот это бессмысленное место. Мясор... Ну, Бессмысленно, это мясорубки. Теперь до конца будут идти. Что, что, что что, вам не дают, товарищ президент принял закон, запрещающий вести переговоры. С кем? С Россией? Нет, неправильно. Это правда. Неправда, так вы врете. Вы этого даже не знаете. Вы врете, вот здесь вы врете. Вот если с договором я с вами еще <с спорить не буду, хотя вы там тоже могли приврать. Но я как бы договора не видел и что там этот не видел. поэтому... Но вот за то, что у нас нельзя вести переговоры, вы врете. Вы вот нагло сейчас мне врете. Я не вру. Врете. Потому что там указано не с Россией... Мне не зачем врать. Не с Россией, а с Путиным. С Путиным не хотят говорить, потому что он человек недобропорядочный. Россия, он, нет, он не нет, не с Россией. Не с Россией, не с Россией, а лично с Путиным. Вот когда вы выберете себе вот у вас были выборы, чего вы не выбрали нормального президента, не уголовного преступника у вас между, вообще нет международного. Сейчас нет вообще у вас были выборы. Вы могли а вот этого не международного нет. разыскиваемого преступника, на которого есть. Международном суде ордер на арест, взять его, переизбрать на другого там президента, этого сдать под суд. И с России да, бы начались бы не переговоры нет. с другим бы президентом, понимаете? А вы, а вы оставили себе президентом да. уголовного преступника? Конечно. Поэтому, поэтому и с Россией не хотят. Да, поэтому что поэтому Путин... наша страна считает вас террористической страной. С, Пу с Путиным С Путиным не с хотят. А почему мы террористической борется только на этом основании, что вы террористическая страна. Нет. Вы террористы. Вы победите. Вы в основном. В основном. Взорвать, ударить по жилым кварталам. Вот это ваше... А как иначе? Вот как иначе? Дед, а что чё, чё русские всегда только вот это открывают рот, сразу начинает урать? скажи. Я разве ругался? Вообще даже я спокойненько. Как... Не, ну врешь ты, врешь, не ругаешься, врешь. Я вру? Ну да. Вы меня зря обзываете, вруном, гуном. Вы почитайте, а вы будете ссылаться. Так а что читать? Куда я говорю? Давай почитай. Это... Google, забей, я же сказал, это, все, это америкосовский сайт, забей Google. он тебе все расскажет. Не надо, я ж, это же не я буду говорить, а Google. Google, Google тебе, будет говорить. Он тебе подскажет. Ага. Да. И что Google, Google подска... Google, Google подскажет, что это? Что Россия признанная страна террорист, страна спонсор терроризма, что Россия... Что российский президент Путин находится в розыске международного. А кто, а кто а кто, кто это объявил? Международный криминальный О, суд. Горстка. Не, смотри, международный. Ворска, не, не, не Горстка, не Горстка. А международный криминальный суд. О, он. А, а над ним командует? Вы что? Нет, нет, Россия а что? ним командует. Россия, Россия, ООН в ООН сидит, в ООН. Да, ну. В ООН. И... Сидит. Сидит в ООН. Да, вот пусть Россия а на нашей выйдет из ООН. Большая половина на нашей стороне, большая половина человечества. Да, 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 больше половины человечества. Китай больше. Один Китай больше, чем вся вот эта остальная верхушка. Так выйдите, из ООН. Из ООН выйдите. Что хочешь? Да. да. А у вас там ворточка, еле миллиард набирается всего. И О, как он, же вы если вы меньшее число? Мало ли что вы там скажете. Почему все должны подчиняться кому-то? Так а зачем вы в ООН состоите? Потому а зачем что вы... вы вступили в эту организацию, которая вас объявила террористами и преступниками? Да пусть она хоть что хочет объявляет. Так выйдите мои... с этой организации. Объяв... а вас давно уже объявили. Не объявляли нас, ты в Мы объявили, мы. А да вы там можете объявить, что хотите, понимаете, если же какие-то международные эти. Вы можете, так выйдете, что вы там состоите в этой организации, выйдете из нее. Скоро выйдем, я думаю, что выйдут скоро. Ну, вы что, с Олимпийских игр вышли, там проводите свои там мет... метание кизяка, слава там литр -бул, слава забег в лоптях на 150 метров, у вас теперь своя олимпиада. Во-во-во, да, говно да. А сухое, годом коровье покидать. Еще лучше, лучше. еще лучше и лучше. Еще лучше, да. Останетесь, там, вот, вот там он сорока государств. Спуск, больше, спуск там, на санях, вот не это, это по грязи там и так далее. На ну да. Хорошие виды спорта у вас, да. Так, пусть не, пусть ну, пусть. видите, с этого ну, вы, если да. что, вы еще там скоро свой футбол там скоро этот возьмете, то скрутите там какой-то этот тоже из соломы ну, мячик, и мячики, будете бегать его. Наший футбол не умеет. Ну, если это правда, то правда. Я никогда не говорю, что это неправда. Будет спорт у вас свой, будет, надо его с ООН вам выходить, вот это все нахер оно вам надо. Откуда? Строить высокий такой забор, есть, изолироваться нет, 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 от нас, всего нет, мира. От меня это Врагин. не зависит Поэтому не надо мне говорить, выходите там, не выходите. Выйдут, я думаю, что выйдут. Это мое мнение. Я могу только да. сказать свое мнение. От меня это не зависит. Так же, как и от вас. Не, ну так мнение мнением, ну а факт, что Россия Какой -то? состоит в этой организации, а эта организация создала такой орган, как Международный криминальный суд. этот Международный криминальный суд признал президента России преступником. Да, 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 да. В ООН да. не признали. Не надо, Аверляя. Признали Международный Нет, криминальный никого. суд, который подчиняется Нет, ООН... Суд тут, американцев их не признают и ничего. Не Ни суд ничего, американцев их не признают. Признают, вот, почему он не признают? Сказали, что Израиль агрессор. Нет. Видишь, как Американский консульства сказали, нет, нихуя. Ну, вот, Они видишь, признают. Как... Они так суд признают. И это... Хозяина, как ослушаться, блядь. Так же, как и вы. Сейчас у поляков станы моете. На да, всю Европу. Лучше, а когда у вас вот это, ну, какой-то, не знаю, закон издадут, указ там, или как это называется, какой-то какой эту циркуляр там, ну, чтобы вам всем вот это, россиянам зубы повставляли, какой-то будет у вас там? Да, я снял просто чили, знаешь, такое по-стариковски уже, мне 75 лет, что ты хотел? А, я это не... типа уже в порядке вещей без зубов быть, да, в таком возрасте? Да почему, просто я их снял сейчас, мне я... неудобно не, не. А, не, ну не. да, жевать, оно неудобно, но это. Да, я, удобно. мне, знаешь, не влюбляться, так что. Ну да, сколько там той жизни. Ну да, ну да, а Еще пару лет и подыхать. А Тут... ты очки я делал, чтобы глаза прикрыть? Да, да, стесняюсь. Сильно, наверное. Ну, так Зубами вот, давайте... неудобно оказывается. Ой, типичное. что там у меня, какие там у меня зубы? Я же не говорю ни, ни о чем, о вас. Нравится. Нет, это любопытно просто. Ты оришь, что там украинцы, там что-то поляков, а россияне живут а богаче не правда? всех. Это неправда? Богаче всех в мире живут россияне, а зубов нету. Есть почему? Я же сказал, есть. У меня есть, но на, на полочке, в стаканчике, да? Да, на полочке, к сожалению. Да, да. Доживи до моего возраста и посмотришь, как у тебя будет. Доживи, Доживи, доживи еще. Доживёшь, а зачем их вытаскивать? Ну там зубы все выпадают, травмируются, или что-то берешь новые вставляешь и все и а -а -а -а. шуешь. Вот когда или... они у меня начали выпадать, тогда еще не делали так. А, тогда еще не делали? Да. О -о -о. Вот сейчас вот делают, вот собираюсь сделать. Знаешь, вот а офигеть. Фонтан. ракеты в космос запускали ведь, уже 80 лет, а зубы не научились делать. Вот это а да. делать, я а что сделал? Научились, уже давно все научились. С ума сойти. Ракеты в космос да, зап... в да, какая страна великая была, да? Ракеты в космос запускали, а ни туалетной бумаги не было, ни фига ни стоматологии. Зато ракеты у в космос. У у вас. И сейчас все есть. А, и живем, живем. Мы нормально, и получаем зарплаты, пенсии, все нормально у нас. Молодцы. А принципе, у нас сейчас дороги. В Европе таких дорог нет. А да, у вас еще ну, слышал, в Челябинске дорога, начали а, из говна дорог. Кирпи, кирпичи строить. Да. да, да. Из говна кирпичи строить. Ученые, конечно, ученые. Конечно. Ну, 24 хочу, число. Посмотри, в том же уголе, посмотри, любой город. Карты да. есть. Да, посмотри, да, да, какие да. города у нас сейчас отстроены. Из говна, из говна кирпичи. Стал, да, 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 из говна рын, будет, рын, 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 и палок будут строить. Крым вообще шикарный город. Да, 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 да. Да. Крым, трата Крыма, Ставрида. А когда... трата, трата ста... Ставрида. Шикарная. Ставрида, да. Там. Ставрида, вот. Ставрида, Скумбрия, аэропорт. Аэропорт, да. Конечно. Да. Да Международный. Ну, вот, только кривляться можете. Больше ничего. Международный ну, аэропорт день, Ставрида. А, а вот так вот раз, и все. Понятно. Ёрничать все могут. Разговаривай нормально. Зачем? Не, мне? ну задай вопрос. Ладно, давай, задай вопрос. Я это... Отвечу как такой. Ли? Ну, не знаю, может, тебя что-то интересует от украинцев. Я думаю, ну, ну может, вообще, ты, может, мы же начали за договор, ты там что-то... Ты все равно ничему не веришь. И ну, поверите, ты подбирать я начал, что я верю. на брехне здесь поймал. Я не поймал, ты меня на брехне. Ничего поймал. я не соврал. Я соврал. ничего не соврал. Соврал насчет переговоров с Россией, с Путиным, и этот переговор, и не этот. Не хотим вести, а с Россией. Пожалуйста. А ты проверь. Я тебе серьезно. Вы... Проверь. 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 Я не знаю. Смотри, я что думаю? Я думаю, что все-таки какой-то договор. Не знаю. Весь того договора никто в глаза не видел. Так что было, не было, то такое можно спорить. Я думаю, все равно война закончится каким-то договором. Россия еще потеряет очень много своих мальчиков. Вам желательно, чтобы мальчиков не терять, надо прекратить все это дело. И, и не знаю, потратить эти деньги там на зубы или на какие-то эти вам полезные дела, а не на бомбы. И все равно в итоге... А что, в итоге... Я уже в... эти зубы буду ставить. Что там мне осталось? Ну, до 80 лет мы проживу. В итоге, в итоге, это... Вот. В а, итоге Россию, Россию снова обманут. Обманут, обведут вокруг пальца, разведут, кинут табло. Не обманут. Обманут, обманут. Вряд ли Россия остановится? Её Её не остановится. Остановится. Путин же уже согласен подписать договор, как это не остановится. А, ну да. Да, да он же опять же не остановится. Полной капитуляции. Не, не, какой капитуляция? Не, он ну ты врешь, ты опять врешь. Ну ты уже три, три раза соврал, дед. Ну давай. Почитай, ну, зачем ты вот это потом... врешь уже третий раз? Ну, я только я все время лгу. Все время ну врешь ты. Ну Путин же честно сказал. Ну зайди прочитай, что твой президент сказал, зачем ты перекручишь да, его? Да, да. Слава. Полная капитуляция. Нет, он так не говорил. Он за капитуляцию Никогда не ни слова. Он, ничего. он, он сказал, да. что он готов. Готов. На таких условиях, готов... Нет, ты такая... врешь. Он сказал, что он готов подписать перемирие. На нынешней линии соприкосновения, думаю, вот и все. Я думаю, перемирие будет заключать на польской границе. Вот и все. А то, что он там, то, что он там себе на, на этот нафантазировал. Ну, посмотрите. Я перемирие будет на польской границе. Угу, угу. А там будет перемирие. Ты даже, ты даже врешь, врешь, в словах своего президента. Он такого не говорил, а ты решил он говорит. Ладно, давай. Царство не... Давай.